Эмоций на свете не так уж и много. Из них быть обиженным проще простого. На мир, на погоду, на маму и папу. На все есть обида, желание заплакать. Но я вас прошу, может кто-то услышит, не будьте, пожалуйста, больше обижены. Простите и маму, и папу, и кошку, и брата, и пусть не всегда он хороший. Простите судьбу, провидение, весь свет за то, что, быть может, у вас их и нет. В рук не кладите, не падайте ниже, вину не ищите, не будьте обижены. Забудьте о ссорах, проблемах, скандалах, обиды свои не носите в карманах. Вы все отпустите, любого простите. С открытой душою, с любовью живите, и мир будет лучше. Лишь будем стараться добрее быть друг к другу и не обижаться. Спасибо.